Всем привет! Ну а мы со свежими силами после вчерашнего отдыха приступаем к работе. Значит, по машине сейчас покажу, подшпаклевалось еще одно место. Ну вернее, это же, только при затирке начал выделяться металл. Я его осадил и заново переложил шпакли. Сейчас покажу. Вот здесь вот выпирал металл, осажен и заново переложен. Так-то в принципе форма получилась хорошая. Ну посмотрим по грунту, прогрунтуем, посмотрим, как еще выйдет форма. Но тут рукой чувствую, что вообще никаких признаков там ямок, бугорков, ничего нет. Здесь вот так дело все происходит. То есть сейчас я вывожу кант потихоньку. Но пока сохнет шпаклевка, сейчас, наверное, пойдем посмотрим скутер. Значит, что-то он у меня начал ерундить. Двигатель работает с перебоями. Давайте сейчас пройдем, посмотрим. В общем, есть подозрение, что там развалились подшипники на распредвалу. Сейчас мы откроем и посмотрим. Я снял клапанную крышку. Значит, как же проверить подшипники распредвала? Ну так, естественно, ничего не увидите, не проверите, потому что клапана сейчас распирают его, он стоит мертвый, не болтается. Значит, нам надо сначала снять крышку натяжителя. Тут еще один болтик. И выкрутить сам натяжитель. Да, только сначала выставим верхнюю мертвую точку, чтобы потом нам не мучиться. Вот еще, посмотрите, я снял натяжитель и думаю, откуда же у меня весь двигатель в масле. А вот и причина. Значит, ушко. Вот она. Ушко лопнуло, обломилось. То есть натяжитель уже под замену. Ну и снимаем сам механизм. Ну вот, снял я распредвал. Смотрим на износ шеек. То есть, в принципе, нормально. Подшипники. Подшипники надо проверить вот так. Люфток есть небольшой. Ну, как бы это не страшно. То есть, распредвал у нас в норме. Значит, идем дальше. Причину мы не обнаружили. Снимаем головку и проверяем клапана. Ну вот, снял я карбюратор. Вот. И здесь термопрокладка. Вот она, полопалась. В общем, она тоже под замену. Ну вот мы и нашли стук. Стук исходит из коленвала. Шатун все уже. То есть проверяем его поперечным усилием на него. То есть как поршень давит, вот так же и шатаем его. Все, такой коленвал больше ездить не будет. Значит, а так в бок он не проверяется, только вот так. Как поршень ходит, так и... Вот он стук, и вот еще поршень, второе кольцо зажато,
компрессионная. Но я думаю, поршневая еще походит. Ну вот, в принципе, и все. Сейчас повторю для себя, что мне надо будет купить. Нужно будет купить натяжитель, набор прокладок на весь двигатель полностью, коленвал и что еще? Все вроде бы. И притереть выпускной клапан. Ну, притрем мы их и впускной, и выпускной. То есть тоже вот я проверял, там пятно контакта отсутствует. Ну и на сегодня все по ремонту скутера. Будем ждать запчасти, вернее не ждать, а время будет, поедем за запчастями. Вот, пойду я сейчас продолжать делать калину. Вот, шпаклевать, дотирать. Ну и кто помнит, у меня там где-то было видео, я начинал делать баги, ой, не баги, этот кар. Вот на такой стадии тоже потихоньку продвигаемся вперед. В прошлом видео там где-то было только вот это рулевой механизм весь, без руля даже. Сейчас все с рулем. Все поворачивается, все работает отлично. Осталось мне что сделать, трубки еще наварить, усилить и придумать что-то с сиденьем. Проводку мы кинем. И в принципе можно будет уже жиганить. Но это делаю для сына. Сам я не знаю, если помещусь в него. Что тут я... В принципе можно отрезать, удлинить его, если что. Ну и попался мне столистый вал. Все делаю на сварке. Станка у меня нет токарного, поэтому все так. Короче, по сварке вал обломился. То есть я наступил на него, он не выдержал. Пришлось вот так вот усилить, что нужно будет сделать и с другой стороны. А так от скутера пружина осталась на месте. Все это дело работает. Может быть, будет помягче. Ну, как-то так. Все, всем пока, как обычно. Ставьте лайки, подписывайтесь.